Так, ребят, я опять с вами. С вами опять внучка Джавария Махмедовича и внучка репрессована Крымской татарки в 1944 году. Михаил Ибрагимовна Фука. Э, хочу вам сообщить хорошую новость. Э, значит, Александра. Ой, Александра, Романа отпустили. Роман уже едет домой. Э, когда он доедет домой, он обязательно со мной свяжется. Значит, ему отдали телефон. Я знаю, что у него помимо телефона был свой паспорт. Значит, он пока не на связи. Со слов чергового Мелитопольского РТЦК Роман Васильевич, да, которого сегодня, которого я сегодня пыталась забрать с Мелитопольского РТЦК ТСП. Сейчас подождите, у меня животные бегают. мне бегает Я извиняюсь. Лайла, забери, пожалуйста, кошку. Короче, у меня животные снесли елку, а пауэрбанк по посносили все. Собака с кошкой играется. Но не будем обращать внимание. Это жесть, конечно. Значит, Роман уже едет домой. Он еще со мной не связался. Маме я его я позвонила, успокоила. Со мной сегодня связался важный по правам человека уже вечером. Они хотели подключить уже социальную службу. Я сегодня позвонила, сделала еще несколько звонков в Киев, куда именно я не скажу. И очень приятно, что все-таки у нас есть реакция на данный... Ну, на подобной ситуации. Но это еще не все. Я вам сейчас расскажу немножечко больше. Есть такое решение суда. Сейчас, одну минуточку. Так, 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 так. Ага. Значит, есть у нас такое судья. Фамилия судьи нету. Это Шевченковский суд. Військовому засудженому на 5 років скасували вирок за СЗЧ. Апеляція вказала на відсутність адвоката та психічний розлад чоловіка. О Чому хочу іменно сказати? Чому-то некоторі судді почали себе вести як ТЦКшники. Значит, Запорізький апеляційний суд скасував обвинувальний обвинувальний вирок щодо військовослужбовця засуджував до 5 років позбавлення волі. За самовільне залишення військової частини. Спасибо їм огромне. Фамілії нету суддів, а це колегія суддів трьох суддів. Їм огромна благодарність. Значить, а що їм набила? Значить, підставою стало істотне порушення права на захист. Справу в суді першої інстанції розглянули без участі адвоката, хоча, суд, хоча судова психічна експертиза встановила у обвинуваченого психічний розгляд, що неможливав його повноцінну самостійну участь у процесі, кримінальне провадження правила на новий розгляд. Значить, Шевченківський районний суд міста Запоріжжя 27 червня 2025 року визнав військовослужбовця винуватим за частину 5 статті 407 кримінального кодексу України та призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення на волі. За версією винувачення, старший солдат, призначений у квітні 2023 року, на посаду в самохідному артилерійському підрозділі, не повернувся на службу з лікувального закладу. Та понад півтора року до березня 25-го року не не повідомляв, не повідомляв командування про своє місцезнаходження. Лише у березні 25-го року він самостійно з'явився до органу досудового досудового розслідування. Суд першої інстанції розглянув впровадження у спрощеному порядку без дослідження доказів і без участі захисникам, виходить, що з цього, що обставини не оспорювалися. Я, от знаєте, от у мене е, почему у нас суддів? За такі вироки, да, представте, чоловік, мало того, що суд розглядався у спрощеному порядку, да, не було адвоката і є заключення судомедичної експертизи, де людина є е, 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 психичні розлади. Мало того, що його посадили, а я все-таки предполагаю, що судія, раз і що вони можуть написати, тільки можна я його буду Значит, он может быть привлечен да, к дисциплинарной ответственности. А я считаю, что судью надо посадить. Это мое личное мнение. Дальше, прокурора, который вел данное дело, следователь, который вместе с прокурором фабриковал дело, я уважаю, что они должны будут на лавах подсудных и отримати именно справжние э, криминальные да, выраки. И что за херня происходит? То есть у нас как можно психической больных людей сажать, фабриковать дела, отправлять их на войну, да, при том, что они не понимают, что происходит? Первое. Второе, как сегодня данная ситуация да, произошла с Романом, то же самое. Но это у нас, я не побоюсь выразить э, слово, сказать, да, геноцид. Ну, геноцид своїми ж руками. Значить, водночас у матеріалах справи вже на момент розгляду містився висновок судопсих... психіатричної експертизи, який встановив обвинуваченого психічний розлад у формі пролонгованої депресивної реакції та розгляду адаптації. Понимаєте? за выставкам высококова лекарской комиссии человек был вызванный продатым до службы влоше в, в обиженному паралоку пероззе забебеспечно а не до выконания боевых завданий и не только привлечь судью прокурора и следака понимаете от уголовной ответственности а привлечь еще тех тварей тварей, кто имеет кто дал право издеваться над психическими людьми которые написали что он есть ну Почті здоровий. Захи апеля... захист у апеляційній скарзі наполягав, що за таких обставин участь адвоката була обов'язковою, а саме винувачний не міг повною мірою усвідомлювати наслідки обравної процедури розгляду та визнання вини. Окремо, адвокат зазначив, що військовослужбовець фактично не був придатний жодним підрозділам через стан здоров'я, що і стала причиною його неповернення до служби. Позиція апеляційного суду. Колегія судів Запорізького апеляційного суду погодилася з доводом захисту та дійшла висновку про безумовну необхідність скасування вироку. Дякую огромное адвокату, я не знаю його фамілію, але тобі і уважуха. Суд наголосив, відповідно до КПК України, якщо кримінальне провадження здійснюється за відсутності захисника у випадках, коли його участь є обов'язковою, таке порушення є істотним, і тягне за собою скасування судового рішення незалежно від інших обставин. Наявність обвинуваченого психічного розгляду, підтвердження експертизою та медичними документами, свідчила про його нездатність повною мірою реалізувати право на захист. У таких випадках суд зобов'язаний забезпечити участь адвоката з моменту встановлення відповідних вад. Апеляційний суд також звернув увагу, що за таких обставин суд першої інстанції не мав підстав застосовувати спрощений порядок розгляду. Без дослідження доказів, оскільки обвинувачення не міг усвідомлювати всі процесуальні наслідки такої процедури. Що вирішила апеляція? Вирок Шевченківського районного суду місця Запоріжжя скасована. Кримінальне провадження направлене на, на новий розгляд до суду. Першої інстанції в іншому складі суду. Наразі починає заново розглядатися в суді першої інстанції. Дякую вам. Навзаєм теж вас зі святом. А вот у меня теперь вопрос, представьте, будут рассматривать, согласно, будут рассматривать другие, другой состав судей. Но давайте вернемся. Остался тот же прокурор-негодяй, который фабриковал дело в отношении инвалида, да, который мая психический розлад. Остался следак, который будет тоже фабри... кто же фабриковал дело. Остался у нас судья, который вынес пять э, лет э, человеку, который имеет э, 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 психичный розлад, что подтверждено э, документально. И у нас как получается? Одного мы спасли, а представьте, что будут с другими. Я считаю так, что вот этих троих э, прокурор, этого судью и следака, тоже лав пиццудных. И я уважаю, что надо не просто э, им дать умовно, да, или как э, по угоде, нет. Я считаю, что их надо посадить, потому что они решили, первое, отнять жизнь. Представьте у человека 5 лет. 5 лет у человека отнять жизнь по беспределу. Мало того, что они его отправили воевать, так они его еще решили посадить. Охренеть у нас Демократия, свобода слова. Помимо этого прокурора, этого следака и судью, я думаю, там не один прокурор участвовал да, в деле исследователя, кто выносил, да, там, кто у нас, ВЛК, да, ликар ВЛК, его притягнуты до криминальной ответственности и притягнуты до криминальной ответственности именно, что вырок был дисный. Это у нас Командир, которые отправляли его на боевые задания. Ребята, вы понимаете, что могло произойти? Могло произойти, вот представьте у человека, там же мы не видим, да, высновок лекарской комиссии, насколько он опасен, да, вот человек. Он еще в глубокой депрессии. То есть ему в руки могли дать оружие, и он вместо того, чтобы захищать да, свою батьковщину, он мог... Я предполагаю перестрелять хлопцев. Ну, мы же понимаем, что такие выпадки были, были, и они не поодинокие. Вы понимаете или нет? Поэтому почему-то у нас правосудие только пра працует в сторону гражданских, да, именно гражданских, которые не защищены, гражданских, у которых не, нет крыши, гражданских, у которых, у которых нет бабла. Да, гражданских, у которых нет власти. Понимаете? И когда у нас сейчас я вам больше скажу, и когда у нас начинают говорить сейчас найду это, а, там какие-то там кривники, да, ТЦК, что что-то в последнее время, с момента войны, на ТЦКшников а, было там 200 чем-то нападив Слушайте, вы взяли психичную хвору людину, вы с нее сделали здорово. И если бы я припускаю, он бы вас там, не дай боже, перестрелял, только он бы перестрелял не вас, а именно э, перестрелял бы тех, да, вот, ребят, которые с ним рядом находились, э, причем по вас в шавине. Ну, кого бы вы, вы винили? Вы бы винили его. Вы бы нашли бы 100, 150 бы причин, понимаете? А те, кто... ТЦКшники, которые ловят больных людей, и больных людей отправляют, и не только с таким диагнозом, а диагнозов очень много. И у нас массово пишут, что они все здоровые, Ну, это, ну, это жесть. Что это за отношения? Понимаете? И прежде всего вы не его жизнью играетесь, вы прежде всего играете жизнью людей, а их очень много, куда он попадет. Изначально это будет э, учебный центр, да? Ну, в прямом смысле этого слова. Поэтому я хочу сказать, что э, э, все-таки надо отношения свое пересмотреть. И все прекрасно, да, понимаем, что у нас не все люди, да, которые працюют в ТЦК, не все они имеют боевые досви, да, и не все они ä, воевали, и ä, к сожалению, почему-то они думают, и а представьте, они же здоровы там, ну, я предполагаю, что они там работают, да, в ТЦК. Пусть будет так. И почему-то они решили, что а, оцей психичный человек, да, кот, кот, который имеет психичный розлад, почему-то он может пойти их и защитить. Тем более он имеет право полное на выключение за станом а, здоровья или его за там, резерву призывников. Сегодня очень тяжелый день. Я, кстати, сегодня намерзлась, очень намерзлась и очень перенервничала. Спасибо всем вам огромное за поддержку большое при большое. Я не знаю, кому я обязана, что Романа Васильевича сегодня освободили, да, это сын женщины с инвалидностью второй группы по жизни на но спасибо всем огромное, мы все с вами молодцы, и поэтому кто как не мы. И я хочу сказать, что к сожалению, внутри страны у нас есть зрадник. И, и судя по тому, как выносятся решения, фабрикуются уголовные дела, это, конечно, жесть. Привет, Джекерт. Поэтому, ребят, я вам сообщила шикарную новость. Жду э, звонка Романа, э, пока он доедет домой. С мамой я уже его связалась. А потом мы с ним на днях обязательно встретимся, чтобы не было дальше подобных ситуаций. Я все таки пропускаю, что він мав право, на відстрочку. Я пропускаю, що вона в нього була, тому що он два рази проходил ВЛК. А мы же сами прекрасно понимаем. Ну, пропустил, с кем не бывает. Тем более, я вам хочу сказать, в каком состоянии находится его мама. Добрый вечер, Водолей. Дякую назвам. В каком состоянии находится мама Романа Васильевича? я вообще такая, чтобы данного человека ну, не тягали туда-сюда. И зачем ему проходить ВЛК, ну, я не понимаю. Вот он проходит ВЛК, его мама что от этого, Дианас изменится или изменится еще что-то? Дякую. Мне тоже приятно, что вы мне прозвонится в любви, но не могу вам ответить тем, я вас люблю как так. Настроение у меня очень хорошее. Но я завтра иду на 9 часов в полноваженных по правам человека. Еще много-много очень дел. Кстати, к сожалению, я сегодня не успела все переделать и документы куда завести. Но у меня завтра будет на 9 утра встреча с автоцменом. Ой, упорноваженных по правам человека в городе Запорожье. И обязательно буду делать прямой эфир. Будет очень интересно. Потому что... Как цивильные, так и визикулы потребуют нашего с вами захвата. Мы не можем не помогать нашим ребятам, потому что они нас защищают. Но я лично скажу за свою семью, это за меня, за мою дочечку, за мою мамочку и за, за еще двух членов моей семьи, которые снесли мне елку сегодня. Друг за друга бегаем. Поэтому я сегодня со спокойной душой лягу спать, зная о том, что... Зная о том, что инвалид второй группы, да, она Людмила Ивановна, она теперь будет в безопасности, и, соответственно, я жду звонка ее сына, и еще раз хочу поблагодарить всех. Это уполномоченный по правам человека в городе Запорожье. Еще раз это Александра Заводского, райотдела важного. Это из певробитников в нескольких э, Воздесеновских И, соответственно, еще некоторых людей еще не, некоторых людей. <laughs> вот так вот. Все, ребят, с вами была Анжела Рустемовна, внучка Джавейра Махмедовича и внучка репрессованной крымской татарки в 1944 году. У меня замечательное настроение, я заканчиваю с вами эфир, потому что хочется все-таки... Я уже написала кляузу на Мелитопольский РТСК ТСП, а и хочется все-таки возбудить уголовное дело по статье оставления в опасности» и видео приложить. Все, на связку. Дякую, на, на взаим.